Станция Белгород. Сегодня мы с товарищем решили совершить знаменательную поездку, так как он с Украины, с города Харьков, я с Москвы. Решили проехать с Белгорода до Харькова двумя согласованными поездами. Сейчас находимся на станции Белгород. Время близится к отправлению. Уважаемые пассажиры, электропоезд следует до станции Харьков пассажирский со всеми остановками. Остановка платформа 701 километр. Осторожно, двери закрываются. Поехали. Времени много. По пути попробуешь. «40». Стрелки же. Нет, 40. Внимание! Проба тормозов. Внимание! Проба тормозов. Завышает чуть-чуть.
границ. Гранный. Следующая остановка – Казачья Лопать. Осторожно, я закрываю следующая остановка Казачья Лопать. Внимание! Следуем по некодируемому участку. Плохо скорость сбрасывал. Угу.
40 делай, там в конце стрелка будет. И после стрелки платформа уже. Нормально. Внимание! Следуем по некодируемому участку. Тормози. Маленько. Казачья лопать. Следующая остановка — Новая Казачья. Будь бдителен, впереди красный. Не более 20. До конца надо, нет смысла. 38. Ты здесь и встанешь как раз. Следующая остановка — Безруковка, дверь закрыла осторожно.
Новые дергачи. Следующая остановка – Новые Дергачи. Осторожно, двери закрываются. Северный порт. Следующая остановка – Южный порт. Следующая остановка – Южный порт. Осторожно, двери закрываются. Светофор горит, зеленый, поехали. Зеленый контроль говорит, поехали.
Харьков сортировочный. Южный пост. Да. Он? Нет, едем дальше. Так похоже, что платформа, а на самом деле-то нет. Это гаражи. Обман. Чуть дальше будет платформа. Южный порт. Следующая остановка Харьков пассажирский. Тут смысла нет протягиваться. Да не, нормально. Состав короткий. Следующая остановка Харьков пассажирский. Осторожно, двери закрываются. Контроль горит, зеленый, поехали. Контроль, зеленый, поехали.
Прибываем на конечную станцию Харьков Пассажирский. При выходе из вагонов не забывайте свои вещи. О вещах, забытых другими пассажирами, просим сообщать поездной бригаде. Желаем вам всего доброго. Харьков Пассажирский. Внимание! Подложи башмак после полной остановки поезда. Почему-то не закодировался маршрутный красный, хотя он вроде у нас перекрыт. Харьков Пассажирский. Товарищ прибыл к себе на родину в кои-то веки.